Однажды русский генерал, отец столицы, летел мигалкой мигал на тройке птицы. Отдохновение от трудов душа искала. У чистопрудных, у прудов он вынес сало, сел на походный барабан по центру свиты. С ним был канкан и кигельбан, все шито-крыто. Глядит в подзорный телескоп, а никого им. И вот не так, чтобы уж штоп обеспокоен, не так, чтобы штоп. Но вот в известной мере его пустынность этих вод в недоумение, его в раздумчивость вела в воды пустынность и над собой приподняла. И вдруг примстилась. И тут он свите говорит: «Я извиняюсь, здесь должен, говорит, парить и веять парус. Я одноглазый, говорит, я одноногий, а он пускай себе парит, ну, одинокий». И свита стаи поднялась, подсуетилась, и лебедь белая влилась в воды пустынность. И лебедь белая несет красиво тело. А генерал сказал: «Ну вот, другое дело. Святой источник осветил, отлив пол столько, и сел себе и укатил на птица тройка». А в безвоздушных небесах базарит челядь: «На кой нам риск? На кой нам страх сдалась-то лебедь? Или за блюдо, говорят, летя в Канары, и бабам на лету даря аксессуары? Ведь зашашлычит каждый гад. Любой бомжара ведь первый встречный нелегал забьет, зажарит. Ведь вдруг еще вот так же раз промчит, промчится и львиным рыком спросит: «Такс, а где ж та птица? Ведь он нас заживо жует. Вот лебедь драный. Тут не на смерть, а на живот готовь охрану». В горячих точках послужил, контужен, ранен, троих комбатов пережил, теперь охранник. Она вперед, и он вперед, и он за нею. Она согнет, и он согнет и выгнет шею, а лебедь белая плывет по водоему, а лебедь белая плюет, что вот вдвоем мы. А лебедь белая плывет и месит жижу. Ах, лебедь белая, тебя я ненавижу. Хоть ты на внешности мила, но ты же нелюдь. А лебедь белая плыла, на то и лебедь. И проклинаю я свою судьбу, собаку, но лебедь за тебя дают под штуку баксов. И вот хожу, и вот служу, помалу-мало. Однажды русский генерал. Эх, генералы.